Всем привет! Меня зовут Сергей, в эфире канал По-сельски фермер. Дорогие друзья, в предыдущих видео я показывал, что на поле собирали мы травяной чай. Вот сейчас дома перебираю, обрабатываю, будем сушить. Сейчас вот пока душицу, палки в сторону, а листики, в общем, вершки себе, корешки на выброс. Сейчас обработаем, вынесем на улицу, на противнях, обсушим и уберем либо в банки, либо какие-то мешочки холщовые или какие-то. Марина сошьет. Марина, сошьешь? Обязательно. Чтобы не запрело, не заплесневело. Вот. Очень прекрасный чай получается. Два моих ингредиента — это зверобой и душица. Все, никак не решусь попробовать иван-чай заготовить. Вроде хвалят, нахваливают прекрасный чай. Не знаю, не пробовал, ничего сказать не могу. Не решусь никак. Там что-то как ферментировать надо. 5-10. С этим попроще. Перебрал от травы, от мусора. И просушил, и все. А там все-таки надо заниматься. Времени на это чуточку не хватает. Так, никто так и это не написал в комментариях, кому нужен чай, не нужен. То вышлем, заготовим, вышлем попробовать. В принципе, эти растения растут, наверное, во всех регионах нашей необъятной родины. Так что проблем с этим нет. Можно заготовить и самим. Душица, кстати, как лекарственное средство хороша. Мы как-то... Дочь у нас захворала, да, Марин? Угу. Из-за кашляла, задыхалась. И мы сделали ингаляцию с душицей. И отпустила. Прошло. Вспомнилось просто, чем раньше самих лечили в детстве. Попробовали. Помогло. Очень быстро снялось вот этот вот спазм, удушье. Так что про запас можно иметь такое лекарственное средство. Вот, получается вот такая вот листики с цветочками. А палки выкидываем. Так, друзья, на этом все. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Всего доброго, пока.